Вот такой отпугиватель от птиц. Ну, на воробьев он, что-то он вообще не действует. А на другие птицы, как бы так смотрю, действует. Еще это повесил на черешне. Вот такие эти воздушные змеи. Ну, что-то как-то помогает. Потому что черешня начинает где-то краснеть. Уже начинают птички уже ее клевать. Вроде нормальная.